преступник не уйдет, если машина будет сломана. Спасибо. А что там надо подписи ставить? После первого этапа прошло отбор 1800 кандидатов. На сегодняшний день большая часть из них уже прошла медкомиссию. И сегодня данные кандидаты сдают нормативы по физической подготовке. Разбито на три категории все участники сдачи. И нормативы, соответственно, применительно к этим категориям и требования будут предъявляться дифференцированно. Как много женщин вот прошло уже после первого этапа? отношений. От общего количества прошедших отбор по первому этапу 30% составляют женщины. Вот 12% составляют работники милиции действующие. Вот. И что особенно отрадно, более 59% составляют кандидаты, которые имеют высшее образование. Хорошо, вот есть кандидаты с высшим образованием, а если это образование экономическое, техническое, какое угодно, все-таки люди идут работать в полицию, где априори необходимо юридическое образование. У нас достаточное количество заведений высших учебных, которые дают специальное образование, поэтому я думаю, всем, кто, кто желает служить и желает служить на офицерских должностях, будет предоставлена возможность продолжить обучение и получить необходимое образование. Почому ви решили пойти в патрульну поліцію? Ну, тому що хочу змінити країну, країну на краще. Я взагалі з, з дитинства хотів займатися хотів в поліцію, попасти, ну, в міліцію, в поліцію. А зараз така можливість з'явилася. Тим паче, я думаю, що я молодий, гарний, всі дороги відкриті. Це було як тренування для мене. Так що я я займаюся спортом ну, доволі довго і для мене це зовсім. Було легко. Тобто, бігаю, я бігаю постійно кожен день. Пітя на турніку, тобто, це було не дуже, не дуже важко з мого боку. Мені це далеко не головне, головне желання працювати. Просто в мене є таке желання працювати в органах.